Всех приветствую на своем новом видео. Тема сегодняшнего видео, золотые мои, это черчение. Сегодня мы будем разбирать вот такой вот чертеж, а точнее не сам весь чертеж. В принципе, основные вот элементы построения мы уже предостаточное количество раз разбирали. Поэтому сегодня мы будем разбирать именно как вычерчивается шляпка или грани болта или винта. Чем отличается болт от винта, я в одном из своих предыдущих видео тоже, собственно, давал этому определение. Поэтому сегодня мы разберем именно как вычерчивается и рассмотрим альтернативные источники достижения данной цели. Основную часть начертил, которую, повторюсь, мы уже предостаточное количество раз разбирали. Я думаю, тут уже к этому видео уже могут вычерчивать такие вот основные элементы. В принципе, ничего сложного. А сегодня мы будем вычерчивать, повторюсь, именно границы. Собственно, ну может, что из нового тут я добавлю, это вот этот элемент, который вы можете найти на панели управления в разделе, в моем случае у меня компас 20 версии, отверстия и резьбы. Называется вкладка или раздел, в котором находится данный инструмент. Называется наружные резьбы. Наружная резьба, а тут вы можете уже выбрать тонкие линии или видимый контур. Смысл в чем заключается? Смысл заключается в том, что в одном случае мы делаем именно как откуда винчиваем, а второе куда мы винчиваем. То есть в одном случае как начало, в другом случае как конец. То есть у болтового или винтового стержня, который, собственно, винчивает, у него свой показатель, а куда мы винчиваем, то есть это в гайку, в технологическое отверстие, у него другое обозначение. То тут, значит, грани мы тоже умеем вычерчивать. Так, значит, напомню, под угол размера находится в вкладке размеры, чтобы найти вот нужный нам. То есть, чтобы узнать, чему это равно, это здесь равняется 60 градусов. Сейчас вот вспомогательную проведу. Вот здесь у нас составляет угол 60 градусов. Именно по отношению к горизонтальной линии у нас здесь будет угол 60 градусов. А соответственно по отношению к вертикальной у нас будет всего 30 градусов. Здесь у нас будет 30 градусов. Но повторюсь, это нам не нужно. Это будет как основа, которую мы будем вычерчивать грани. Вот, значит, у нас есть вот две вспомогательные линии, которые будут нам вот здесь помогать. А смысл будет заключаться в следующем. Зная радиус границы, грани, верхней части шляпки, как спроецировать поверхность. В моем случае это 36 размер. Берем, вбиваем сюда. Это у меня будет именно радиус. И обращаясь к вспомогательной функции, отразить по двум точкам. Вот смотрите, веду по оси. Получил. Хорошо. Дальше что значит? Обращаюсь к вспомогательной линии горизонтальной прямой. Дальше вызываю еще одну вспомогательную, только уже вертикальную. И возвращаюсь в окружность, к функции окружность по двум точкам. Кому нужна аннотация, вот, пожалуйста, она появилась, вы можете ознакомиться с ней. А я, собственно, опираясь на механику или на инструменты компаса, могу построить по-другому, собственно, как вы уже видите. В отличие от циркуля, в принципе, вы можете также свободно найти в свободном доступе в интернете, как строится именно от руки на бумаге. Что вы видите? Мне нужно, чтобы линии в данный момент вот здесь пересеклись. И как вы видите, все, собственно, так и происходит. Дальше что я делаю? Я подчищаю мне ненужные линии. В другую сторону я просто беру и делаю симметрично. Достаточно просто и удобно. Конечно, есть другие способы, я согласен. Но тут уже вопрос в опыте. У кого какой опыт. Грубо говоря, я вот знаю с новой, да.
Да, на первый взгляд может казаться очень необычно и противоречиво. Но так я посмотрел, опираясь на механику компаса, как альтернативный вариант, очень такой неплохой вариант. Сегодня мы познакомились с вычерчиванием шляпок именно болтов или граней винтов, чем они друг от друга тоже отличаются. Это вообще в предыдущем видео рассматривали. Потом вот это вспомогательный чертеж, вид сверху, точнее вот тоже вот эти границы, вот это мы тоже смотрели, за исключением, повторюсь, вот этого элемента. Сегодня тоже смотрели. В будущем еще, может, рассмотрим. Как я уже говорил, то, что можно вычерчить от руки, вот этот способ строения вычерчивания от руки. А есть еще именно как библиотека, которую предоставляет нам сам компас. Заходим в приложение и в раздел стандартные изделия. Так, дальше смотрим. Вот, собственно, так, болты. Вот, есть, собственно, в качестве примера, если достаточно хорошо видно, есть именно, скажем так, с гладкой шляпкой. А вот, собственно, болты с гранями. Насколько помню, вот болт ГОСТа 7795-70, насколько я помню, достаточно часто встречается. В качестве демонстрационного сделаю. Как вы можете обратить внимание. Ну, может, да, вот здесь в идеале они как бы не должны касаться. Именно вот шляпку. И, собственно, вы, как можете видеть, стержень тоже отличается. Может отличаться. По ГОСТу. Вот здесь скругление. Вот, а сегодня мы именно рассмотрели вот именно шляпку. Значит, кратенько напомню. Значит, приложение, стандартные изделия. В зависимости от ГОСТ, тут, как вы можете видеть, есть разные разновидности болтов. Обратите внимание, здесь стержень, на который, собственно, нарезана резьба, он, допустим, в данном случае толщенный по сравнению с этим. Поэтому это на данный момент все, что я хотел вам показать и рассказать. Если есть какие-то вопросы, спрашивайте, давайте обратную связь. И в связи с тем, что я делаю записи видео с разрывом примерно в 1,5-2 месяца, я хочу сказать то, что я сейчас буду стараться переезжать на другие платформы, которые находятся у нас на территории России. То есть Рутуб, Яндекс.Дзен, там еще какие-нибудь другие платформы. Там уже по ситуации, конечно. Но вот сейчас мне как никогда нужна будет ваша поддержка. Так что имейте в виду то, что я буду оставлять ссылки на те платформы, которые будут, собственно, переезжать. Поэтому, пожалуйста, поддержите меня. На этом все. Всем спасибо и до новых встреч.